Шановні, доброго дня витаю на канале анатолия белатьска черина краса природы ну что друзья выехав тут на 11чек провірить грибацкий счастье. ну чисто выехав на уклейку сделал себе оснасточку хорошую и уклеечка поклевая Значит, ну что за, что за оснастка? 0,14 0, э, леска. Поводок я не делал 0,14, то есть э, уши такие вид 0,14 и стоит. Крючочек самый маленький, как и есть, 0, 14 номер по новой квалификации. Да. Э, Наживка опарыш, да, ну, надо сказать, что и раньше я тут полавливал и карася, и плотвичку, и уклейка попадалась, но сегодня чисто так вышел на, на уклейку. Во-первых, Во глубину ставлю тут, ну, грузики три, глубина порядка 50 сантиметров поплавочек поплавочек легенький все для такой рыбки как верховодка або клейка, значит прикормка есть тут трохи каши кинул такой фабричный да. Ну, я приехал, она и так львала без без прикормки. Вот такие друзья дела. Чисто выехал на час пол, на, на часок полтора, ну, потому что и разведать, что тут есть, и потренироваться, я ловить клейку. Вот, потому что был на, на Днестри, там есть одно на местечко, вот, там тоже. Уклеечное место Ну Ося Значит Друзья Так что вот э, Чисто для спортивного Интереса Выехать часок-два посидеть, потренировать потренировать свои рыбацкие навыки. Нечего делать. Ну, раньше, когда я ставил, чтобы укричать, ну, такие снасти, как на карася, то уклейка слабенько попадалась, сходила, взрывалась. Вот. А сейчас поставил чисто такую вот и леску 0,14, да, и крючочек маленький. А ну, я скажу, что на один Париж можно десяток рыбинок поймать. Так что, друзья, о, а, что это? Нечего делать. Главное, что это тут ставок недалеко от <laughs> Не надо ехать за 50 километров. Тут. Да. А рыбалка цикава. Приклейку. Ну, mm. раз мимо. <свист> Будет на тюльку. <свист> Попробуем, что оно. Так ты бачишь. Ось, потянул а ладно. не можем подсекти. клея. Елки-палки. Я бешено. А ну, не каждый раз не, еще не научимся Значит, ловить уклейку. Но ничего, будем тренироваться. Будем тренироваться. раз не втекла цей раз поймал, Спіймав. А то в прошлі рази збивала, манку збиває, лету збиває, на Хорошо. Ловится. Ну. А. А. Киселев. Да я Куникулина. да да, да, да. Ну, я думаю так, раз тут это водится уклейка, значит, вода, в принципе, не в этом в, этом ставку. Насчет... А! О, друзья, рыбка, уклеечка. Верховодка на украинской мове, на российский уклейка. Эх, нема цей раз. Но рыбалка мне тих понравилась. Не сидишь, ждешь поклёвки пив дня. Раз, асф. А. А? Клюе, если еще тут кормить, ну и выдать. Или рыбаки тут с утра ловили, чтобы место прикормлено. О, ах, зашла. Или и так тут, в принципе, прилично. Ну, бачите, главное, что подобрать снасти. О, о, о. -о. Ну, это королевская уклейка попала. Трофейная. Так что, друзья, вот такая ситуация полное задоволение. Сейчас я вам покажу, как говорится, что я тут поймал. Ну вот, бачите, пару десятков поймал, наверное, рыбки. А на этом буду... Главное, что вы понимаете, на уклейку нема никакого запрета, лови сколько хочешь. А на этом буду заканчивать свой репортаж. Na sve dobro i do novih susreta.